Отлично. Итак, диджей, пожалуйста, музыку придуши. Он не слышит. Полностью погряз в своей работе. Итак, отлично. Ребята, заглушите все свои моторы. Заглушите все моторы и музыку. Музыку, пожалуйста, оф. Хороший. Это должен быть улучшен. Итак, начинаем справа налево. Итак, ребята, вы готовы услышать это? Итак, первый автомобиль, который претендует на звание самого громкого автомобиля. Поехали, давай жару! А порычать мотором. Да, немножечко попутал. Дружище, мы мотором хотим пошутить. Шумим мотором. Еще. На предел. Итак, второй участник нашего курса.
Поехали! Согласен, хорошо. Уже мы переходим к третьему участнику нашей конкурса. Третий участник, заводи газой. Ну так себе, как котик помурчал. Помурчал у нас следующий участник. За 3-2 секунды сотку наберешь? А? Гранату, 3-2. А на задней сколько? Задний не пробовал, на передний. А, все, здесь смотрите. Только вот сделал. 1-1, раз-два. Ну что, ребята, давайте голосуем по очереди. Давайте покричим, кто за первого участника. Слабенько, слабенько. Дальше второй участник, который у нас на форде был. Давайте пошумим. Уже побольше. Но сейчас замуркающую Ауди. Кто у нас? Но сейчас, мне кажется, мы сорвем шквал аплодисментов. Кто за Mitsubishi? Давайте поддержим байк, ребята!